Всем привет, с вами Samsung Кирилл Лайв. Сегодня мы заканчиваем проходить Метель. У нас осталась последняя голова, это Адель. Сначала давай пройдем через плохую концовку, потому что она короткая. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Ну, мне это вообще очень сильно понравилась голова и всех. Если что, это 4-я уже часть этой игры. Не бойся. Я думаю, в следующий раз снимать что-нибудь такое, ну, прикольное, типа смешное такое. Какие-нибудь там, надо какие-нибудь что-то найти, там, например, 8 носков или там, ну, я не знаю, что там. А еще что-нибудь такое прикольное, смешное. Так нам сейчас надо будет спрятаться за дверью. Мы открыли щиток, и теперь сейчас пойдет маньяк. Надо, это будет, он все слышит очень в этой части очень хорошо. Надо очень тихо ходить. Он вообще сейчас вообще очень хорошо слушает. Так, все, теперь просто заводим будильник и вот это плохая концовка. Ну что, пришло время покончить с этим. Он сейчас зайдет, мы его закроем, включим газ. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Закрыть. Ах ты подлец! И теперь просто включаем газ. Так. И берем ключ-карту. У него стопы. Так, все, закрываем. Все, валим. Это плохая концовка. Но это плохая концовка. Вот. Вы сбежали от маньяка, но не спасли вторую жертву. Кстати, скоро выйдет уже Метель 2. Как же Ура, мне надоели наконец-то. эти постоянные переезды. Ну, Не выходи, не гуляй. да, я уже давно хотел, чтобы она выше, ну и поскорее бы. А теперь хорошая концовка, мы спасем Адель. Тише, тише. Черт. Но это тоже, ну, чуть-чуть дольше игра будет длиться. Я ее за 2 минуты прошел. Даже за 1. Ну ладно, за 2. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так. Он идет сюда, а мы вот здесь вот так ходим, вот так вот. Что-то И здесь идем не так. под, ну, Ну, вроде все на месте. под стол. Ждем, пока он идет, и все, можно идти. Пока что хлопья лучше не ест. Ну, а то будет как в этом. В Юджине там тоже была только колбаса, а здесь хлопья. Так, нам надо найти ключ. Где же он? Здесь где-то. Я его вообще что-то не нахожу. Не понимаю, где он может быть. Но здесь нету. Где еще может быть? Вот в микроволновке. Нет. Здесь. Здесь сейф. Сейф. Хорошо. Мне нужно... А, вот ключ. Я что-то уже забыл об этом месте. Ладно, открываем дверь. Здесь мы что-то должны найти.
Так, берем кусок стекла, который был возле зеркала там в углу. Что-то я вообще еще не нахожу. Если я что-то пропустил, напишите в комментах. Может, у тебя... А, вот, да, у тебя вантус. У нее в камере был вантус. Вентиль. Ну, вроде бы, его надо вот здесь вот использовать. Берем вентиль. А то он сейчас спалит, наверное, что типа там был вентиль. И Адель будет виновата. А что Адель меня не видит? Так, сейчас надо будет... Чё? Там он какой-то ящик открыл. Я уже забыл вообще о нем. Вроде бы надо сейчас тихонько подойти, вот так вот взять. Все, теперь идем. Это ключ, наверное, от его комнаты. Вот, которая была в мебели. Она не открывалась, потому что... Сейчас. У меня есть еще предположение, что это от этого. Нет. Значит, все-таки от этого. Что? Кто прячет ключи в подушке? Ладно. Так, здесь какой-то пин-код. Чайник. Пустой причем. Так, тряпка. Ну, еще обычно. Раковина. А чё, воды нет? А почему нет воды? Ну и что делать? Точно, там уже был этот. Там, где во второй серии мы там смазывали масленкой, и там уже можно набрать воды. И вроде бы сейчас нам покажет. Так, тряпка. А, мы ее туда воткнули. Вот, ну. Раковина. Я что, воды не набрал? Я уже вообще все забыл. Вроде бы надо воду скипятить. А потом мы будем узнавать код уже. Так, бери чайник. А чё он не брался-то? Все, надо прятаться. Но я бы лучше не прятался в ванной, потому что он может открыть, ну, мы можем спрятаться за стиралкой, но он может закрыть дверь. И мы оттуда не выберемся никак. Погоди-ка. Здесь кто-то был. Чайник с горячей водой. По идее, можно лед растопить в холодильнике. Я туда лазил, ну, только что. Вот здесь, внизу. Да, получилось. Свеча. Ладно, давай код. Там какой-то был черный. Синий-красный вроде бы. Или какой-то был. Там по цветам. Нет, красный, синий, черный. Так, черный я видел. Вот, это похоже на 9. Да, это 9.
Так, 9 последняя. А красная где? А, вот здесь вот. Это вроде бы 4. Она в камере. А, вот сейчас мы... Надо... Да, это 4. Вот, да, 4. Так, 4. Я сидел, видел в комнате вот здесь. Так, это 5. Да. Это получается 4, 5, 9. 459. Так. Рычаг. А зачем? Так, ну свечу надо, наверное, зажечь. Логично. Так, горячая свеча. И чё? Ладно, пока что не будем использовать. Так, метла, кстати. Паутина. Наверное, надо поджечь ее. О, красиво, кстати, было. Вот так, прикольно. Так, здесь пусто. Здесь вроде бы что-то есть. И там ваза. Если я открою, она упадет вот сюда вот. Наверное, надо ящик открыть вот так вот. Да. Что там случилось? Так, теперь, наверное, надо положить швабру на место. Да, я положил, все. Значит, все норм. Тихо, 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 тихо. Отмычка. И зачем она мне? Так он ушел? А, ну да, ушел. Что я сделал? Тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. И что это? Не понял. Ладно, допустим. Я видел там при входе, вот я когда вот открывал ящики. А, да, вот здесь вот что-то закрыто. Давай отмычкой попробуем. О, труба. Ладно. Пойдем применять. Сюда пошли сначала. А, да, здесь здесь это рычаг сломан. Ну, а давай сначала мы сейчас... Ну, я там видел сейф какой-то за картиной. Вот здесь вот, да, я его... Ну, давай попробую этот тире, точка, точка. Нет. Пошли еще раз посмотрим. Тире, точка, тире, точка, точка, тире, точка, точка. Да, открылось. Что это? Да ладно. Фильтры респиратора. Ну, это как противогаз. Ладно, теперь пошли туда, там, где я трубу поставил. 24 вольта. А, ну мы это делаем в мебели. Ага, теперь надо потом будет вот так вот поставить. А как там было? Вот так вот вроде бы. О.
Пускай. Пускай. А. Так можно было. Так, прячемся, прячемся, прячемся. Респиратор без фильтра. Так, все. Так, Можно было проверить, если не горит там что-то здесь кнопки, не там так. бы тогда, наверное, можно Кто жжет набрал печка. воду в раковину? Ой, я забыл смыть. Блин. Ну ладно, она жива будет. Можно, короче, проверить, и если мы что-то не так сделали, тогда там Не вздумай горело. больше играть со мной. Все норм там. Так все норм. Ну ладно. Так все там норм. А, да, все норм. На, держи респиратор. Респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хорошо. А, вот теперь можно схавать. Новый купят. Так, ждем. Ну что, пришло время покончить с этим. Сейчас надо будет очень аккуратно это все делать. Не надо, пожалуйста. Чё? Думаешь, я этого хотел? Так надо спасать. Не виноват. Я знаю. Так, Ах ты молодец. на газа. Все. Все, закрываем и бежим. Все, и просто бежим, просто бежим. Давай, вы... Так. Давай, выходи. Ну, на этом все. Кстати, уже будем ждать Метели 2. Ну, на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.